6 декабря Николаус так. Вечером 5 декабря дети чистят свои сапоги и ботинки. Они тщательно их моют, чистят и ставят у двери дома. Это важная часть традиции. Считается, что Николаус приносит подарок только тем, у кого чистые сапожки. Ночью приходит Святой Николай или Николаус. Утром 6 декабря дети находят свои подарки в сапожках. А что приготовил Николаус для Леонардо? Давайте посмотрим вместе.